Всем привет! Сегодня с вами я, Александр, и наконец-то у нас поприходили чуть-чуть запчасти, и мы начнем собирать наш мотор от мотоцикла Геон Дакар 450. Он же Форсаж, он же Азия Винг, ну и там куча всего остального прочего. Вы сами знаете что. И самое основное, он же Honda CRF 450X, именно X версии Enduro. Ну что, поприходили наши запчасти. Напомню, в данном моторе у нас тут был, Армагеддон, как там его еще назвать, Хиросима что ли. То есть, довольно-таки много чего сейчас придется тут менять и довольно-таки много чего надо делать. То есть, мотоцикл довольно-таки уже не свежий, то есть он уже с пробегом, только у нас он прошел порядка 200 моточасов буквально за 3 месяца в довольно-таки жестком режиме. А до этого неизвестно одному богу мотоспорта, наверное, известно, сколько он прошел. Напомню, причина разборки данного мотора это была разорванная коробка передач. Здесь разорвало шестерню на вторичном валу, здесь повредило шестерни первичного вала, то есть теоретически можно было бы обойтись заменой вала, заменой двух шестеренок здесь. Но в связи с тем, что мотоцикл у нас китайский, так сказать, китайского исполнения, то есть, соответственно, запчасти здесь не настолько дорогие, чтобы мучиться поиском шестерен или еще что-то. То есть, поэтому была заказана, вот она пришла, коробка вся в сборе, то есть первичный и вторичный вал в сборе полностью. Также у нас уже был коленвал в неудовлетворительном состоянии, то есть именно не коленвал, а сам шатун, но опять-таки стоимость хондовского шатуна приравнивается практически стоимости коленвала в сборе, поэтому выгоднее было все-таки купить коленвал в сборе. Также была заказана вилочка КПП, так как данная вилка, которая здесь была, она потерпела, так сказать, удар. И скорее всего, что ее там подогнуло, то есть на ней есть видимые дефекты, посему ее лучше поменять. Поприходили подшипники, часть в коробку, которые тоже уже имеют износ. Поприходила целая куча сальников, позаказывал. Кстати, в этом моторе количество сальников просто неимоверное. То есть по сравнению с тем же ямаховским мотором, то есть на ямаховском моторе там сколько, 3-4 сальника всего, то здесь их 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 сальников, это не считая сальника не считая сальника помпы еще, и плюс сальники клапанов тоже соответственно новые пришли. Пришел новый поршень, кольца, пришла новая цепь ГРМ. То есть цепь ГРМ, кстати, именно хондовская, так как она стоит дешевле, чем оригинальная китайская, посему будем ставить неоригинальные запчасти от Хонды, то есть оригинальная хондовская запчасть, так как оригинальную цепь мы ставить сюда не будем, она дорогая. Ну и в принципе будем собирать. Да, чего еще хотели бы поменять, но пока что нету, это корзина сцепления, то есть мы пока что оставим ее старую. Менять ее нужно, у нее уже есть выработка. Вот в этих вот местах она уже довольно-таки сильно выбита, то есть диски имеют довольно-таки большой люфт. Плюс уже диски сцепления сами фрикционные, подношенные. И здесь у нас уже подбиты демпфера, то есть вот. Шестерня уже имеет люфт. То есть здесь у нас стоят резиновые демпферы, и они там подбитые. То есть опять-таки менять отдельно демпферы нету смысла, потому что сюда китайских нету их отдельно. А заказывать хондовские, так хондовские будут стоить чисто демпферы примерно как эта вся корзина, посему выбор очевиден, проще поменять будет корзину. Пока что соберем так, когда она уже может быть появится в наличии, вся корзина наконец-то мы ее закажем, потом поменяем. Пока что мотоцикл может на этой поездить. И здесь у нас натяжитель цепи ГРМ, тоже его нужно менять, то есть там лопнула пружина. Но этой детали натяжителя цепи сейчас тоже в нашей стране в наличии нету, посему будем пытаться реанимировать старый. Так, что еще? Дальше, в принципе, по ходу дела, по ходу сборки, так сказать, что еще будет меняться, я расскажу, покажу. Да, запчасти шли довольно-таки долго, запчасти шли больше 2 месяцев, собирались до кучи, то есть что-то было, что-то ждали, то есть, пока шли запчасти, то я уже даже успел построить новую мастерскую, так сказать.
за что огромное спасибо за помощь Алексею, он в курсе, это как раз владелец данного мотоцикла. То есть он помог очень сильно и морально, и физически, так сказать, и материально. То есть за что ему огромное спасибо. И ему же огромное спасибо за новую камеру, на которую мы теперь снимаем сейчас. Так, ну что, приступим. Начну я с замены части сальников и подшипников. Так, ну что, сначала я поменяю подшипники, то есть не все. Здесь у нас в правой половине двигателя вот этот вот малый подшипник двухрядный. Он явно закусывает его, прикусывает, он без люфтов, без ничего, ну, за счет того, что двухрядный, но его явно прикусывает. То есть эти все подшипники вращаются свободно, ну, шумят они сейчас из-за того, что потому что вымытые абсолютно сухие, но этот явно прикусывает. И в этой половине тоже необходимо поменять вот этот вот подшипник, это у нас здесь обыкновенный рядный подшипник 203 идет, то есть в этой половине два рядных подшипника стоит. Да, кстати, самое интересное, подшипник здесь у нас стоит Japan, NTN Japan. То есть, опять-таки, мотор китайский, еще ни разу не разбирался, подшипник стоит Japan. То есть, соответственно, наталкивает на мысль, где же все-таки производятся японские-то подшипники. Я как-то с трудом верю, что китайцы у японцев закупают подшипники. Так, ну ладно. И потом необходимо будет поменять сальники сразу же. То есть... в левой половине двигателя у нас находится 5 сальников. 1, 2, 3, 4, 5. Здесь сальники все в принципе обыкновенные. Единственное, этот сальник стоит здесь перевернутый. То есть это, ну, опять-таки, огромное количество сальников связано с тем, что здесь раздельная система смазки. То есть отдельно масло в коробке и отдельно масло в двигателе. То есть, соответственно, это масло между собой не контактирует друг между другом. То есть, соответственно, такое большое количество сальников. А вот здесь вот у нас в этой половине стоит сальник коленвала. Стоит такой необыкновенный, он стоит двухсторонний. То есть одна сторона и вторая сторона. То есть сальник двухсторонний, то есть держит масло как с одной стороны, так и с другой стороны. Так, ну что, приступим менять подшипники. Ну что же, сальники, подшипники я поменял. То есть подшипники, которые надо было, сальники меняю все по возможности, максимально абсолютно все. Значит, по подшипникам пару слов, может быть кому-то надо будет, может быть кому-то пригодится. Значит, вот эти вот, получается, правая сторона картера. Здесь у нас стоит два двухрядных подшипника. Тот, что подшипник побольше, это 3205 АТН, тот, что поменьше, это 3203 АТН. Значит, в левой половине картера подшипники коробки здесь стоят обыкновенные рядные, но вот этот вот абсолютно самый обыкновенный. Здесь у нас подшипник 6203, то есть 203, попросту говоря. Здесь, честно говоря, маркировки не вижу, то есть не хочу его просто так вынимать, но здесь подшипник идет с проточкой под прижимы. Данные подшипники игольчатые, которые стоят на на копирный вал, в принципе, не важно какие они здесь вечные. Здесь подшипник, в принципе, огромный, мощный, довольно-таки долгоживучий, и тоже он здесь с проточкой. Тоже номер, честно говоря, не знаю, не интересно даже его доставать, вынимать. И здесь стоит тоже такой роликовый подшипник, и на коленвалу стоит подшипник. То есть здесь у нас такая как бы система, такая подшипник в подшипнике, довольно-таки хитрая. Значит, дальше. Здесь тоже стоит игольчатый подшипник на балансвале, и на маслонасосе тоже стоят два игольчатых подшипника. Так, и здесь у нас на балансвале с другой стороны стоит подшипник 8003 C4. Тоже обыкновенный шариковый, грубо говоря. Так, далее по сальникам еще раз. Значит, здесь у нас получается по правой стороне стоит большой сальник двухсторонний. То есть вот он, я его достал, то есть стоит пружина как с одной стороны, так и с другой. Размер его 39 на 56 на 7,5. Двухсторонний.
Ну и далее у нас идут все сальники, в принципе, с этой стороны. Здесь у нас их 5 штук. Здесь они, в принципе, все обыкновенные сальники. То есть вторичный вал КПП, тот, что выходит вот под звездочку, это у нас сальник 3040/7. Далее, что у нас идет, ну, большой сальник, сальник коленвала, это у нас сальник 3852/7. Ножка КПП это 1422/5 сальник. Значит, баланс вала, вот этот вот сальник, который стоит перевернутый, то есть лицом не к нам, а лицом в середину двигателя он стоит. Это сальник 20/32/6. Так, что у нас тут еще получается? Ножка КПП. Это у нас 14/22/5. И еще у нас есть сальник в правой крышке двигателя, сальник кикстартера. Там стоит сальник, находится 28/20/6. Ну, в общем, вот так вот. Вкратце, по крайней мере, то, что вот доставал, то, что видел, то и говорю. Так, ну что, приступим дальше уже, так сказать, к сборке двигателя. То есть буду закидывать первичный, вторичный вал, копирный вал и вилочки. Так, напомню, что первичный, вторичный вал к нам пришли абсолютно новые. Менять отдельно шестерни никакого резона нету. Валы поставляются сразу же со всеми дистанционными шайбами. То есть все как бы полностью, абсолютно полностью готово к установке. Даже с маслом, даже смазанные. Вторичный вал также само полностью в сборе со всеми дистанционными шайбами. Все есть, все подшипнички, все на месте. Единственное, здесь смотрю, смазка это, она застыла. Сейчас я это отмою, так сказать, очищу и поставим новенькую смазку. Смажем и будем устанавливать. Так, в принципе, я готов к сборке. Единственный момент, который я заметил, на новой коробке, вот на вторичном валу регулировочная шайба одна. А на родной коробке, которая порвата, на вторичном валу я смотрю две регулировочные шайбы. Да, две. Причем одна из них какая-то толстая. Поэтому я сейчас, пожалуй, закину просто шестерни в картер. И соберу это все просто голые две шестерни на прокладку. Там скручу буквально 2-3 болтами и проверю люфты самих шестерен, как они будут, так сказать, себя вести. То есть не будет ли увеличенного люфта. Если будет увеличенный люфт, буду тогда смотреть, возможно, тогда придется это дело чуть-чуть регулировать шайбами. То есть дистанционными этими, которые есть. Это все дело, возможно, придется сейчас чуть-чуть подрепетировать. Так, вот они стали на место. Установлю прокладочку. Так, сложил, стянул, в принципе. Так, ну что, люфты я промерил, в принципе, люфты полностью в норме, то есть там шайбу как бы подкидывать некуда. То есть на первичном валу у меня продольный люфт составляет 0,65 мм, а на вторичном 0,75. То есть, в принципе, это как бы в пределах нормы. В принципе, теперь можно это все спокойно собирать. Значит, первичный вал вставляется сюда, то есть здесь шайбы нету, здесь стоит у нас дистанционная шайба, там трения, грубо говоря, имеется. На вторичном валу шайбы идут с двух сторон. То есть, значит, это все дело вставляется вот таким вот образом на свое место. Все, коробка, в принципе,
так сказать, стоит на месте. Дальше мы ставим вилочки. Значит, вилочки здесь имеют, они все абсолютно разные, то есть в принципе при каком-то логическом мышлении перепутать их тяжело. То есть здесь левая вилка, которая стоит в этом посадочном месте, имеет маркировку SL1C. То есть эта вилка ставится маркировкой вверх, и здесь диаметр вала пальца самого меньше, чем здесь. То есть это будет у нас левая вилка, ну то есть не будет, так она и есть. С правой стороны нижняя вилка, ближе к этой половине картера, идет SL1R. И верхняя вилка идет SL и L. Значит так. И в чем тут момент есть, что вот эта вот надпись вообще как бы по-нормальному должна быть сверху, но мотоцикл китайский, посему здесь надпись снизу. То есть вот таким вот образом. Маркировки это не хондовские, маркировки это абсолютно китайские. Вот эту вот вилку я ставлю новую, так как эта вилка, то есть потерпела, так сказать, трохи удар, есть видимые дефекты, и немного ее подогнуло сами ноги, то есть сравнять ее бессмысленно абсолютно, так как это все, как говорится, мотоцикл китайский, в чем плюс, то есть здесь запчасти абсолютно доступны. Так, значит, вставляю вилку SL1R сначала в нижнее место вторичного вала. Значит, эту вилку вставляю в верхнюю шестерню. Так, дальше палец я не ставлю. Беру копирный вал. Копирный вал вставляется вот таким вот образом сюда. И усик вилки SL1R становится в нижний паз копирного вала. Верхней вилки в верхний паз. А эта вилка будет становиться в средний паз. Так, сейчас мы это все вставим. Так, есть. Вставим эти самые на свои места и вставляю шток. Есть. Все это теперь здесь ходит, переключает передачи. Так, и вставляю теперь вот эту вот вилку в левый вал, то есть первичный вал. Так, повернуть, чтобы оно стало чуть-чуть поторопился все собирать. Вместе с вилочкой закинуть. Ничего страшного. И так вставим. Есть. Кстати, коробка здесь собирается чуть-чуть полегче, чем на Ямахе. На Ямахе такой там, конечно, трохи танцы с бубнами, ее там всю собрать до кучи. Все, собрали. Проверяем. Все это дело. Все, есть. Выставляю на нейтральную передачу. Это все дело я дополнительно смазываю. Все места трения, кстати, переключается довольно-таки легко. Даже в разобранном состоянии, что обычно, кстати, на той же Ямахе, пока вторую половину двигателя не поставишь, то оно все так ходит, все его перекашивает, переворачивает, и ходит оно так с трудом. А здесь довольно-таки легко все ходит и переключается. Такое, да, мажу маслом, то есть это не ВДшка, ничего, то есть такая система, заправляю масло и вперед. Так, это есть, коробку я поставил. Дальше можно устанавливать коленвал на свое место. Так, коленвал у нас тоже абсолютно новый. Да, вот он, новенький коленвал, абсолютно новый. Сейчас я его помою от той смазки, которая там есть, и смажу нормальным маслом. Так, коленвал помыл. Сейчас мы его смажем маслицом. Это смазали. В принципе, подшипники тоже смазаны. Еще раз пройдемся.
на всякий случай. И вставляем коленвал. Есть, коленвал стоит на своем месте. Так, ну что, далее я нанес чуть-чуть легкий слой герметика. То есть, я понимаю, здесь оно на прокладке, но так, на всякий случай. То есть, немного, абсолютно, буквально каплю. Так, далее устанавливается лепестковый клапан. Вот сюда вот в двигатель, то есть он служит для того, чтобы давление масла не уходило, а оставалось в двигателе после того, как двигатель заглушился. Так, устанавливаю прокладку. Следите, чтобы направляющие были на месте, никуда они не потерялись ни в коем разе. То есть герметик вот удобен для того, что вот даже прокладку положил, и она уже стоит на месте, то есть она уже никуда не убежит. Дальше подшипнички здесь я смазал. И не забываем поставить маслонасос на свое место. Значит, на маслонасосе, на шестернях маслонасоса имеются меточки, то есть точечки. Это там они не для совмещения, не для чего. Это просто-напросто, чтобы вы не перепутали пару, какой стороной она у вас стояла. То есть в данном случае точки стояли на этой половине кверху. То есть точками к этой половине. Так, вставляю маслонасос на свое место. Сюда сразу же маслица не помешает. Ну и в принципе все, можем закрывать. Подшипники я смазал. Форсунку тоже снимал, прочищал. Так что все должно быть хорошо. Так, ну что, закрываем. Главное, маслонасос не вылетел. Оп. Маслонасос норовит вылететь. Сейчас я его буду. Возьму щуп, щупом придержу, потом щуп выдерну просто-напросто. Так, ну, в принципе, ниже там не упадет, чем надо. На направляющих мотор сидит довольно-таки плотно. При установке аккуратно следим, чтобы не позакусывало сальники, там где они идут сразу. Есть. Так, отличненько вращается все. Такс, это есть. Ну и теперь, в принципе, можно стягивать. Напомню, 13 болтов здесь всего должно быть вместе с болтом слива. Так, ну что, устанавливаем болты на место. Так, здесь есть, у нас 3 болта с медными шайбами. Маслоканалов я там, честно говоря, абсолютно никаких не наблюдал. Но, тем не менее, значит, один болт с шайбой здесь стоит, один вот здесь и один вот здесь. Вот это вот единственное, наверное, где там может куда-то масло попадать. Все остальные болты идут без шайб. Единственное, здесь болт идет вот с прижимом провода генератора. А вот этот вот болт идет сразу же с фиксатором, грубо говоря, вилки выжима сцепления. Так, соответственно, нам необходимо сразу же и установить вилку сцепления. Так, болты установлены. Если вы все болты поставили правильно на свои места, они у вас все будут выглядывать примерно на одинаковое расстояние, тут порядка сантиметра. Так, ну что, можно затягивать. Момент затяжки здесь
как обычно, 10 ньютонометров. Затягиваем. Так, ну после затяжки болтов обязательно проверяем, чтобы все у нас вращалось свободно, без задиров. То есть маслонасос, коленвал и, естественно, коробка передач. То дальше я, наверное, буду собирать левую сторону, то есть буду устанавливать маслоприемник, шестерню привода маслонасоса, балансирный вал, натяжитель цепи и цеп ГРМ. И, в принципе, можно будет закрывать крышку, поставить генератор, статор генератора. Ну, в общем, дальше по ходу. Так, ну, в первую очередь сюда необходимо установить нам маслоприемник на свое место. На маслоприемнике, конечно, было бы желательно резинки ставить новые, но, к сожалению, отдельно их в продаже нету, по крайней мере по Гиону, а, естественно, по Хонде трохи дороговато. Так, здесь у нас идет болт вот с таким вот прижимом, который прижимает сам маслоприемник, трубку маслоприемника. Устанавливаю пластину и болт на свое место и затягиваю его, естественно. Дальше мне необходимо установить шестерню маслонасоса. Шестерня здесь стоит на валу, и вал как бы без шлицов, идет вот такой вот штифт, то есть просто вставляется через вал и вот таким вот образом приводится в движение шестерня. То есть в отверстие вставляю вот пальчик и устанавливаю шестерню. Пальчик должен спрятаться в шестерне и должно показаться паз под стопорное колечко. Дальше необходимо установить стопорное колечко, естественно, на свое место. Стопорное колечко установлено. Так, далее нам необходимо установить баланс-вал на свое место. Предварительно, естественно, все лишний раз не помешает смазать. Баланс-вал здесь вставляется в принципе просто. Аккуратно только через сальник здесь надо пройти. Так, с баланс-валом не так все просто. Кстати, вышивом-то вроде как просто, но ставить я не хочу насиловать, честно говоря. Посему я сейчас сниму подшипник балансирного вала, поставлю его, так как баланс-вал должен становиться в одном месте. Ну, то есть заходить только под одним проворотом, под одним углом, так сказать. И я, честно, не помню под каким. Посему я сейчас лучше сниму подшипник и вставлю баланс-вал, а потом уже поставлю подшипник на свое место. Сняла подшипник с обратной стороны балансирного вала, вот этот вот. И сейчас он, я в принципе так и ставил его. То есть балансиром сюда. Но что-то не особо хотел идти, насиловать не хотел. То есть так его сейчас ставил балансир и сейчас поставлю обратно подшипник. Здесь меток никаких нету, то есть балансир вставляется в принципе с маслонасосом, позиционируется просто произвольно. Так, все, подшипник я установил на свое место. Можно опять обратно переворачивать мотор и дальше продолжать собирать, так сказать, хотя бы одну сторону мотора двигателя. Да, кстати, тоже там вот человек там тоже был, спрашивал по поводу люфтов коленвала, то есть продольного. То есть здесь тоже имеется продольный люфт коленвала. Он здесь, мерить не буду, порядка четверти миллиметра, 0,25 миллиметра. То есть в принципе это нормально, то есть он плавает на самих подшипниках. То есть главное, чтобы подшипники в корпусе стояли плотно. То есть а здесь может быть посадка без натяга, так как мотор, сами видите, то есть он разбирается и собирается руками. То есть в принципе это и с ямаховскими моторами та же самая ситуация.
То есть, как правило, натяг, вот как правило, встречается больше на двухтактных двигателях. То есть там оно все так довольно-таки плотно, что надо все съемники. Четырехтактные моторы, как правило, просто-напросто руками разбираются и руками собираются. То есть половинятся, грубо говоря. Так что ничего страшного, если у вас есть люфт. Главное, чтобы он был не из рамок вон выходящий. То есть ничего страшного, если он здесь ходит. Плюс еще, понятно, не стоят шестерни стоят, еще чуть-чуть его прижимают. То есть в поршне все равно имеется свободный ход тоже. То есть палец может ходить так же само. То есть ничего в этом такого нету. Так же самые люфты в шестернях вперед-назад тоже это в принципе допустимо, что они там есть. То есть оно не должно быть намертво все зажато, потому что при температурных разных там режимах его, естественно, все будет просто-напросто, эти подшипники будут там распирать и рвать. Так, ладно, собираем далее. Так, ну что, далее нам необходимо установить башмак натяжителя цепи. Вот эту вот деталь на свое место. Здесь у нас идет, сначала устанавливается сам башмак, затем вставляется втулочка, затем у нас идет шайбочка и затем идет болтик. Болтик обязательно на фиксатор резьбы. Момент затяжки здесь, как обычно, болтов всех на 6, порядка 10 ньютонометров. Либо 1 килограмм в эквиваленте. Все, башмак установленный. Дальше нам необходимо установить цепь ГРМ. Цепь ГРМ я устанавливаю сюда, так сказать, не оригинальную китайскую, оставлю хондовскую цепь. Как бы оригинальная хондовская. Кстати, что заметил, что вот как бы вроде как оригинал Honda и та, что здесь стояла, китайская, так сказать, они абсолютно идентичные. И звенья вот некоторые попадаются чуть-чуть другого цвета, более черные, так же самое и здесь. И маркировки на цепи, все так же самое, что на хондовской, что на этой, то есть один в один. Что опять-таки лишний раз наталкивает на мысль, неужели китайцы заказывают у японцев запчасти? Ну, такое, ладно, оставим это профессионалам, этот вопрос. Так, цепь установили на звезду. Дальше необходимо поставить ограничитель цепи, то есть служит, чтобы цепь не слетела со звезды во время ремонтов. И эта же пластина придерживает маслоприемник, трубку маслоприемника. Обязательно тоже все на фиксатор резьбы. Вообще, честно говоря, с фиксатором резьбы все болты, все гайки по возможности, в моторе и не только в моторе, желательно все садить на фиксатор резьбы. То есть, потому что моменты моментами, но тем не менее. Даже был случай вот не так давно, не у меня, а у товарища моего, что в ямаховском моторе, то есть мотор, как говорится, прошел там больше 300 часов, все было нормально, и потом выкрутился вот этот болт, какой-то из болтов, и начал цеплять об магнит. То есть, думали, что кирдык мотору, начали разбирать, а оказывается выкрутился болт. То есть, это не то, что он был плохо затянутый, то есть, мотор прошел 300 часов, чтобы он был плохо затянутый, то думаю, что открутился. А так мотор отходил довольно-таки долго, и потом, случилось то, что случилось. Так что бывает и такое. Да, и в моторе я всегда использую только красный фиксатор резьбы, так сказать, долговременный, как его там называют, или постоянный. А по самому мотоциклу, по подвеске, там, если еще что-то, там, то там, в принципе, если использую, то либо очень малое количество красного, буквально там полкапельки, либо же синий, так сказать, временный фиксатор резьбы. Дальше можно устанавливать магнит генератора на свое место. То есть не забываем, ставим шпоночку сначала. На это все дело капнем масло и устанавливаю сам магнит. Аккуратненько следить, чтобы он попал на шпонку, чтобы шпонку не сбросило. Есть. Дальше у нас идет шайба.
И идет гайка. Гайку я также обычно сажу на фиксатор резьбы. Все, можно это дело затягивать. Так, головка здесь у нас идет на 17, и момент затяжки здесь довольно-таки не слабый, 67 ньютонометров. Так мы его не затянем. То есть можно либо в принципе пневмогайковертом затянуть, либо же использовать такое приспособление, съемник для масляных фильтров, для того, чтобы удержать магнит. Такой рычаг даже в принципе я не удержу просто так. То есть возьму больше рычаг. Таким вот образом. Есть. Затянули. Дальше в принципе можно будет устанавливать прокладку и крышку. Но перед тем как установить крышку, сейчас это отодвину. Перед тем как установить крышку генератора, нам необходимо поменять сальник в крышке. То есть через этот сальник проходит масло, то есть давление масла вот сюда вот в коленвал. И смазывается шейка шатуна. То есть этот сальник необходимо менять обязательно. В других моторах он там может стоять с той стороны. В этом моторе он исполнен этим образом. Но факт того, что многие этим не пренебрегают, этим сальником. То есть и может быть так, что мотор сделали, все, шатун поменяли, а он почему-то долго не выхаживает. Все просто-напросто, так сказать, люди бывают забывают за него, чтобы его поменять. Размер сальника здесь 10 на 21 на 5. Если вдруг надо будет. Здесь стоит у нас сальник. Затем стоит вот такая вот шайба большая. И затем стоит стопорное кольцо. Так, есть, это установили. Дальше необходимо установить сам генератор на свое место. Закрутить обязательно все болты на фиксатор резьбы. И можно ставить крышку. И вот здесь вот резиночка, под вот эту резинку. То есть вот резинка идет, так сказать, уплотнительная, которая вставляется в крышку. Сюда обязательно нужно ложить герметик. Здесь даже по заводу, не только на китайских, и на японских мотоциклах лежит герметик всегда. Предварительно я слегка смазал поверхности герметиком, опять-таки без энтузиазма. И ставлю прокладку на свое место. Да, не забываем, чтобы направляющие были, чтобы направляющие не терять. И здесь, в принципе, все, можем закрывать спокойно крышку. Крышку нужно ставить, держать хорошо, так как сразу же магниты будут ее тянуть. Все, крышка стала на свое место. Дальше можно ставить болты все на свои места. Так, этот я затягивать не буду, так как еще нужно фильтр масляный будет поставить на свое место. Все болты затянуты. В принципе, с этой стороны пока что все. Сейчас будем переворачивать мотор на другую сторону.